Руслан поздравляю с победой. Тяжелый матч, очень грубый соперник. Ваши комментарии по игре? Если так разобрать по тайму, мы играли по тайму. Тайм играл один состав, второй тайм другой состав. Да, соперник был непростой, очень много борьбы, жесткая команда. Желание было у соперников выигрывать каждый эпизод на определенном участке поля. Но ребята справились, не сушевались, и я думаю, даже где-то в этом компоненте и в конце и переиграли в борьбе, в желании, и понравились голы, которые забили, трех-четырех ходовка и завершение было. Ну, нормально, мы так и планировали по плану, по тайму играть. Игра, наверное, тренировочная игра готовимся к следующим играм. Команда прибавила, очень хорошо прибавила. Задачи меняются для команды? Задачи у нас те же, это совершенствоваться каждому из, из нас. Другой вопрос еще, да, до, до чемпионата две недели, как бы это состояние сохранить. Вот это сейчас такой вопрос встает. Сейчас ребята на ходу, в хорошем состоянии. Ну, надеемся, что справимся с этой задачей. И подвести к чемпионату в таком же оптимальном состоянии, как и они сейчас. Завтра запланирована очень серьезная такая игра против основной команды. Ребята настроены? Ну, такого особого настроения нет.